В ремонте водительское сиденье Opel. Боковая часть поролон. Плюс по низу нету упора посадки. Будем делать и поролон вот вылез. Разобрали сиденье. По железу подварим. Поролон подклеили трещины. Боковая часть. Низ. Подварили. Подготавливаем посадку по низу. Такая вот подушечка. Все натянуто. Все, собрали сиденье. По низу все хорошо. Сиденье готово.